Найстрайп. Э, жизнь полоса черная, полоса белая. Вставайте на белую полосу. Найстрайп сделан в Москве. Патентовано в Москве. Э, обыкновенная кроссовка, модернизированная. Из спортмастерства. Мягкая, хорошая, удобная фиксирующий манжет, который устанавливается на пяточный кронштейн. Вот он. Шестигранник. Ну, эта процедура обычно делается нечасто. А манжет не мешает ходить Можно манжеть прям, ну конечно, да Это так просто, если не хочется кататься, например, несколько дней Тогда можно снять манжет и использовать кроссовочки в бытовых целях Ну вот, манжет стоит Застегнулись роликовая рама. Четырехколесная, рядная. Это не, не квадро ролики. Ударили пяточкой, зафиксировали. Катаемся. Колеса крутятся. Опустили, колеса не крутятся. Можно стоять около палаточки, мороженое покупать. Детям. А можно так ходить, да? Ну, да, да, послушай, кататься, кататься тоже на месте. Все, одета, готовы кататься. Все, благоволить. главное. Страшно, да, когда а -а -а. так Еще раз говорю, сделано в Москве. Уже забытый Мейден Вот, Made in Russia. Причем основном вес здесь кроссовки и колеса, без которых роликов просто не бывает. Кроссовки они тоже, но есть легкие кроссовки. Это любые ну, или есть... просто любые переделываются в отделе? Любые. и спортмастеры любые. То есть можно взять кроссовки, чуть переделать и прицепить. Ну, чуть переделать это как раз использовать. патент, Патентные решения штуковину, которая запатентована. И насколько они не хватают, потому что ну, вылетает на подшипник? Ну так, обыкновенный ролики. Здесь да. все от простых роликов. Модели уже есть. Это тоже. Да. На тормоз. Да. все четыре колеса. Надежный тормоз. Сломать невозможно. Все сделано по-русски. Ну, здесь только блокировка. Ну, чтобы... Ну, по лесенке сойти. <свист> а два тормоза нельзя, упадешь, как а ты будешь -то стоять? Вот ну пяточки да? тормозили раньше. А здесь, а здесь вот это. А, Гидравлика будет стоить там 30 тысяч рублей и дальше. А это вот комплект 10 тысяч рублей. Как ролики. А, вчера целый день у них провел. И сегодня с утра даже я не знал, что я сегодня в роликах был. Если вы катались на роликах, знаете, как ноги болят. Как, как, как обычный кроссовка. Да? А вот как кроссовка. Вот, нога вся свободна. Uh, white Stripe. Ну и в интернете можно найти, да? Все? Пока нет еще. Нет, еще. Ну какой-нибудь группе, как Антарктида. Пока и нет, только здесь. Uh, то есть это эксклюзив? Да, вот, абсолютно. Перед вами изобретатель стоит зовут меня Андрей. Скромненько так. Просто Андрей. Да, меня зовут Андрей. Леонидович. Вот такая штука. А как думаете производить или как? Да, уже налажено производство. Уже сейчас же... готовится партия. А уже то, что мы купить, уже? Все, будем. это уже готово да, Это то, что то, что уже возможно производить. Уже есть подрядчики, там, заказчики. Все, то есть понятно, уже нет. есть где лет. Уже нужна группа ВКонтакте. Все, Все это будет, конечно. ждем тогда. Будешь... А в каких магазинах ранее, это? В а? каких магазинах будет? Ну, что? пока что не знаете. Ну, для начала. Сейчас или... стартап только. Или через это интернет? Запускаться интернет. А, через интернет типа? Ну, конечно. Сейчас будет. больших партий не будет. Ну, это да. Пока. Нет, тоже хорошо купил себе Есть так, от, от любой же размер да я так понимаю сейчас то есть можно часов. свои ботинки Это заблокированные сейчас они она не встают то есть я например могу купить ботинки. Я заблокировал ногу могу кататься вот тормоз заблокирован тоже могу кататься ну все я уже катаюсь а если например вы хочется мороженого купить ну я вот одну заблокировал и стою спокойно или светофор жду чтобы перейти дорогу да. А вот автобус подходит сюда, автобус прошел. Я делаю вот так. И все, я пошел в автобус. Ножки мягкие. Надо еще как-то, чтобы они крепились куда-нибудь. Ну, вообще-то здесь мягкие. Как вот тут будут две таких петли. Как у военных, знаете? А? Провод, провод. У есть карман на этот? То это на систем, любые ботинки? Muscle. Ну, нет, это не на любые. Ботинки делаются специально. <прễн Benjamin Layout> а, да, в них вставляется патентованное изобретение. Э э э э Там стоят рельсы стоят внутри, пяточный кронштейн вот этот. В общем, мне кажется, надо делать универсальный, чтобы на любые ботинки ходили. Это неважно. А как крепить? Ну, вот этот крепеж какой-то универсальный. Изобретительно. Можете без без вот этого сделать как-то тогда? А, а как? Это здесь а здесь как, как, как ходить? Как ходить? снимаешь, как-то продвигаешь. Вот это вот ну, полтора года этим занимаешься. перепробовал уже брака столько, что его в руки уже не подлили. Вот это откручиваешь Все. И остаешься а здесь главное, что ботинки любые. То есть я могу сам купить ботинки, да? Да. Если, -то если делается, не мой нравится, мой не размер, нравится линейка, так, которая... есть, Поэтому я к тому, что, например, очень удобно, что есть мои ботинки ну, что они по интернету, я могу просто заказать комплект и готовые ботинки заказали, сделать. тут комплект обойдется вам 7000. Нет, нет. То есть не как с роликами. Ты размер то ли угадал, не угадал, а здесь нет. всегда твоя нога. Все. Свои. Вот эти. Тут В эти можно вставить. Все понятно. Все понятно. да, Хорошо.